Всем привет, ребята! Сегодня будет обзор, как скачать Farming Simulator 20 сборку. Смотрите, сначала заходите в YouTube. Заходите. Заходите на первое. В Телеграм его вышли. Он зашел. Так, мне что-то не хочет сходить. Ну, если у вас не даже заходите опять телеграм-канал уже. Вот, все зашло, и вот пишите в поисковике. Пишите на английском. И вот. И вот это. Вот и тут даже обзор есть. Пока.